Привет, друзья! Сегодня выпал первый снег, а наши работы продолжаются по строительству дома со вторым светом. На этой стройке я буду рассказывать вообще обо всех процессах. А сегодня именно хочу вам показать и рассказать и поговорить с каминщиками, как мы устанавливаем дымоход и будем монтировать в последующем камин. Этот процесс мы будем делить на два этапа. Рядом Дмитрий из компании «Камины Петербурга». Дима занимается профессионально установкой каминами, печами и все, что с этим связано. Сейчас Дмитрий расскажет, чем он занимается на нашем объекте. Здравствуйте. На этом объекте мы будем монтировать камин в современном стиле. Там топка будет 3 стекла, то есть обзор с 3 сторон. Вот. Ну и разбили мы это дело на 2 этапа. То есть пока теплый контур у нас не закрыт, то есть вы видите, здесь нет ни окон, пока ни дверей. Вот. На следующей неделе это все будет установлено. А пока мы устанавливаем дымоход. Вот. Дымоход мы решили ставить, то есть не в помещении, а снаружи, то есть он на улице идет у нас. Дымоход это сэндвич-трубы из нержавеющей стали. Идет он по фасаду, вот завешивается на кронштейны. То есть первый элемент у нас это тройник с конденсатосборником. Вот он под 45 градусов выходит в дом. Вот тут 7 погонных метров, диаметр у нас 200 внутренней трубы. Труба двухконтурная, то есть у нас внутри 200 диаметр, снаружи диаметр 300. Вот сталь используется тут, вот посмотрим сюда, это 321 марка стали, нержавеющая, она термостойкая и кислотостойкая. Вот, тут это модульный дымоход и соединяется он элементами, то есть наборные тут элементы 500 миллиметров. Это длина элементов? Да, 750 метр. Тут мы используем в основном метровые элементы и несколько элементов 750, длиной 750 миллиметров. Вот. Вата, то есть изоляция, это обязательно должен быть роквелл. В общем, сэндвич выглядит вот таким образом. Обязательно должен быть роквелл, это важно. Wired mat. Наружная труба, это она потоньше, это уже сталь 0,5 и другой марки, это 430 марка. То есть тут уже не будет такой температуры на наружной трубе, поэтому можно сталь попроще использовать. Ну и вот. Дим, как монтируются трубы между собой? Ну вот, монтируются они, то есть от топки идет голая труба сначала, и она собирается по дыму. Какая длина топки трубы? Первый выход. Ну там полметра идет стартовая труба, потом идет поворот под 45, и потом она входит в сэндвич. Сам сэндвич уже собирается наоборот, то есть по конденсату. Набираем. Ну вот, сначала от топки идет у нас голая труба. Почему? Это ревизия, то есть в коробе будут отверстия конвекционные, и то есть можно будет наблюдать, как себя ведет труба там в процессе эксплуатации. Потом труба... Она также выполнена из нержавейки. Да, это нержавеющая сталь миллиметровой толщины. Что важно, чтобы когда приобретаете дымоход, нужно смотреть, вот как сделан вот этот стык трубы. То есть тут должен быть сплошной шов, сварка аргоном. То есть это не должно быть ни точечной сварки, ни там фальца, загиба. То есть можно сэкономить, купить обычную трубу там на точечной сварке, но только камин при этом лучше не использовать, так для красоты. Да, внутреннюю трубу собираем на герметик, то есть наружнее она не смазывается. Вот таким герметиком. Это герметик у нас силикатный, 1200 градусов. Да, и вот тут каким образом сделано. То есть у нас дымоход идет по фасаду улицы, да, но решили его зашить в короб, чтобы из трубы его не видно. Декорировать таким образом. Вот, дом каркасный, то есть это изоплат вырезали в этом месте, поставили ЦСП. Почему? Ну, потому что как бы мы зашиваем дымоход в короб, то есть там будет копиться температура. То есть, дабы избежать нагрева деревянных конструкций, сюда прикрутили негорючую плиту. Посмотрите наверх, то есть там тоже стоит утеплитель базальтовый, там еще не доделано, но вот эта вот проходка полностью там вырезается с зазором по 15 сантиметров до деревянных конструкций, заполняется все тоже негорючей ватой Rockwell Firebuds. Но она фольгированная, с отражателем. Температура отражалась и там выходила куда не копилась. Повесили на кронштейны, трубу прикрутили их на болты сантехнические. Вот, зажали хомутами. Все. Сейчас будем делать проходку в кровле сверху. Вот там, где сейчас работает мастер, будет делаться проходка в кровле. Выход на крышу. В принципе, работу мы разбиваем на два этапа. Сегодня мы сделаем только трубу, установим, сделаем проходку, установим короб сверху на крыше.
установим вату внутри дома и зашьем плитой минерит. Следующая установка топки и все остальные сборка короба будут происходить после уже того, как мы сделаем полы и обошьем внутренние стены и утеплим дом. Так, дальше у нас с последующим набирается, в общем, все после этой трубы идет проходка через фасад, Через стену дома, да. Да. Пойдемте посмотрим через стену дома, как она делается там, какие тонкости здесь. Давай, Дим, что тут у нас? Ну вот вы вырезали отверстие, то есть тут будет труба проходить через стену дома, и температуры высокие, там вот в первой трубе там может быть температура доходить почти до 400 градусов. То есть, ну, по СНИПам всем, по пожарным, то есть это вот внутренняя труба, это считается точка дыма. От нее по СНИПам там должно быть до деревянной конструкции там, полметра. Но сейчас уже 21 век на дворе, чтобы этих всех избежать расстояния, потому что не везде так можно сделать. Применяются просто материалы негорючие, вот как минерит, вот плита, из нее уже будет делаться пожарная стенка здесь вот. Вот. Либо плита еще есть Скамотек или Суперизол в простонародье, то есть эта плита, она выдерживает там такие нагрузки температурные там до 1500 градусов. Ну, у нас здесь, естественно, таких не будет температур. Ну, в общем, вот это отверстие полностью заполняется этими плитами и базальтовой ватой с фольгой. Вот. Впоследствии потом сюда мы накручиваем профилят, будем делать пожарную стенку. Это будет стенка, она вентилируемая, то есть накручивается профилят, воздушный зазор, сверху негорючая плита, и к ней уже будем приставлять топку, ну и дальше собирать облицовку камина. Все пространство в проходе между, то есть куда мы в стене делаем проходку, заполняется специальной ватой. Да, роквелл, фаербатс опять же. Заполняем роквеллом фаербатс. То есть все вот это, а вот это уже наполнение, это наша обычная каменная вата, Да, утеплитель. То есть стена будет закрыта полностью минеритом, с вент-зазором, ничего нагреваться не будет, она не пропускает вообще тепло, минерит не нагревается. В принципе, основной момент, где будет возможность нагрева, это только вот в этом месте. Здесь мы все забиваем специальной ватой противопожарной. В принципе, и таким образом делается во всех проходках, что в межэтажных перекрытиях, что в кровельном пироге мы делаем проходку. Лучше всего делать, позаботиться о том, на стадии строительства, то есть запланировать камин. Это будет сделать все проще намного и качественнее. Если также можно это делать в моменте уже, когда дом построен и вдруг приспичил камин, захотелось, то можно это сделать именно уже по готовой, по финишной отделке дома. Соответственно, Дмитрий этим тоже занимается и также это все успешно делает. Пойдемте за нами. Пойдемте покажем, какой колпак будет у нас установлен на крыше. Это индивидуально, давай вот сюда. На эту прямо. Да. Давай. Ничего это тут у нас? Не очень желательно, конечно. Ну ладно, пока стоит, не будем лишний раз трогать. На кровле будет вот такой декоративный короб, это оцинковка, крашеная в рал. Это он в камере порошковой краской запекается. Рал такой же 7024, как наша кровля. Да, сделано все под угол, то есть он будет, у нас дымоход выходит в коньке. И вот такой вот нестандартный короб сделан, чтобы поставить его на конек. Короб заказывается индивидуально, потому что у каждой крыши свой градус наклона. Сверху одевается вот такой вот колпак декоративный, чтобы не попадали осадки в трубу. Здесь она у нас, вот здесь вот выйдет сама труба, сэндвич 300-й. Как устанавливается? Устанавливается просто, ставится на кровлю и кровельными саморезами прокручивается в стропильную систему или обрешетку. То есть, ну, нужно все это промерить, вымеряется и устанавливается. Гидроизолируется как с помощью битумно-каучукового герметика, ну есть еще ленты специальные, проклеиваются, то есть по краям, по кромке. Ну, в принципе, монтаж не очень сложный, но этим должны обязательно заниматься профессионалы.
Для дымохода прикручиваем навесной кронштейн. Крепится на сантехнические болты. Вот таким образом сделали проходку в кровле. Сейчас все будем гидроизолировать. И дальше устанавливать вот эту вот декоративную обшивку, колпак так называемый. Перед тем, как все загидроизолировать, сейчас у нас похолодало, -2. Прогреваем все специальным феном и будем наносить сюда герметик. Я лучше сохраню. В принципе, ребята работают в любую погоду. Только главное, чтобы не жесткий ливень и не метель. Дымоход вышел сквозь кровлю. Сейчас мы примерим оголовок, если все сойдется, мы будем его монтировать. Тут все пространство, квадрат выбеленный, заполняется негорючей изоляцией, ну, то есть роквеллом, такой же, как в трубе. Вот, и главная ошибка, если будете там сами делать, никогда нельзя выпиливать по диаметру отверстия, прям чтобы дерево было вплотную. Должно быть, особенно в кровле, это важно, 10 сантиметров зазора, который заполняется негорючей изоляцией, потому что вот эта изоляция в трубе, это не термоизоляция, это чтобы уменьшить количество конденсата, который образуется. В общем, вот это место, вот это вокруг трубы, которая... Все заполняется изоляцией вплотную к трубе. Все закроем специальным утеплителем негорючим. Называется Rockwell Firebuds. То есть минимизируем соприкосновение горячих мест. Хотя здесь и на коньке выход уже будет не такой, но мы делаем все с запасом. Надо перестраховаться. Да, страхуемся, делаем все с запасом. В общем, вот так это все выглядит. И сами тоже обязательно, когда работаете на крыше, делайте страховочный канат. Вот он такой у нас. Вот перевесь вот туда фен. Вот так вот происходит примерка декоративного колпака. Вообще огонь. Надо будет какой-то запилить. 7 сантиметров, там 5. 13. Так вот он будет здесь. 12 плюс с гофра 5. Короче, 18 сантиметров нужен кусочек. И все. И еще скотч нужен. Все, погнали вниз. Фенку здесь будет. Здесь вот будет все снизу, все будет в герметике. Загидроизолировано. А вот законченный вариант декоративного короба для трубы. Уже сверху с козырьком, со всеми делами, все прикручено. Вон там, видите, нержавеечка торчит. Это вышла сюда труба, вот, основная, дымоход. В общем, все прокручено на кровельные саморезы. И каждый саморез мы еще дополнительно просиликонили. Все стыки примыкания тоже все просиликонено полностью. Вот так это выглядит. Да, дальше мы расскажем, наверное, уже когда привезем топку, когда будем ее монтировать, там все остальные, все тонкости, установки и так далее. Да, в следующем видео мы покажем, как закроем полностью контур дома. Мы полностью отснимем, как будет устанавливаться топка, как будет делаться короб, в какой последовательности, какую именно топку мы будем использовать. И вообще все, что будет с этим связано, мы все покажем подробнейшим образом. В общем, спасибо, что смотрели. Подписывайтесь на все группы Дмитрия. Я оставлю это все в описании.
Также подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, не забывайте, пишите отзывы. Спасибо. Всего доброго.